ракет помчат нас вперед от звезды до звезды. На пыльных тропинках далеких планет останутся наши следы. А кто помнит второй куплет? Был второй куплет? Вот такие слова. А женщины поют что другое. Женщины поют, я уже забыл. Там что-то женщины тоже поют. А женщины поют: я верю, друзья, караваны ракет помчат вас вперед от звезды до звезды. Была совершенно замечательная еще космическая туристская песня. Про то, как тоже, наверное,